Сквозная каминная топка Aurora S2. Корпус выполнен из стали толщиной 4 мм. Помимо этого у нас имеется футировка. Снизу это шамот толщиной 30 мм. По боковым стенкам это вермикулит толщиной 25 мм. Высота 172 см. Ширина 82 см. Глубина 55 см. Масса 163 кг. Диаметр дымохода 200 мм. Номинальная мощность модели 10 кВт, что позволяет ей отапливать объем до 300 метров кубических.